Я вырос относительно округи в хорошем доме на хорошей улице, где было все под рукой, но когда ты становишься старше, ты начинаешь себя сравнивать с кем-то. Снимать розовые очки и задумываться о своем окружении и желаниях. Короче говоря, идентичность. Если обособить, то я долгое время придавал большое значение идентичности. Это проявлялось в описании странички в ВК, в предпочтениях, в сортированных музыкальных плейлистах, в одежде, фотографиях и прочей визуальной херне. И для меня парни или девушки в возрасте 25 лет — это молодые, амбициозные конкистадоры, которые достигли пика талантов. И в целом они преуспели в вещах, озвученных ранее. Я рос в школе, где агрессия не имела логического объяснения, но имела очевидные причины. У меня была капля радости, но все мои иллюзорные представления пропали в этот НГ. Я впал в дикий траур, а после в апатию. И переехав из своего гетто, груз не стал легче, он стал только тяжелее. От осознания того, где я живу и с кем я живу, прибавилась ненависть и обида. Я видел во всех лишь злое. Я активно искал смысл для моих действий и делал что-то просто потому что надо. Лишь музыка унимала тревогу в школе, а сейчас давала заглушить все эти навязчиво-агрессивно-аморальные мысли. Я просто принял весь этот негатив, а проблемы, от которых я мог избавиться, я избавился. Конечно, я и в школе это немного понимал, но в этом году я окончательно сформировал идею того, что, мол, дабы чего-то добиться, ты должен сделать это сам. И это достучение или проломление стены куда-либо применимо во все сферы, поэтому это является моим основным принципом, где все остальное не имеет смысла. Парни, о которых я буду рассказывать далее, являются примером этого принципа. Когда мне было 19 лет, чувак, даже не спрашивай почему, тащился Ти-Пейна. Я смотрел одно из его интервью, где он рассказывал о том, как создавал студию прямо в гараже. Записывал голос, ударки, писал биты, все прямо там. В ту самую ночь я ушел на улицу, тогда я банчил колесами и наркотой. И у меня почти не было денег, но я купил себе ноут. Вернулся домой и написал свой первый дерьмовый бит. И знаешь, после я писал биты для местных рэперков и пытался намутить e-mail, буквально у каждого чувака, который зачитывал не только на своем районе, но и изо всех уголков страны. Я спамил каждым своим битом на почту. Но при этом параллельно работал на пятидневке продавцом мебели. 3 года прошло, после я набил татухи и меня уволили. Тогда пришел он и предложил читать рэп, а я ненавидел рэп. В итоге он уломал меня зачитать, и мы просто сошлись на том, что типа пошлем все нахуй и будет что будет. И в общем-то мы поняли, что если у нас ничего не выйдет, то нам просто не на что будет жить. На самом деле мы пообещали сделать самоубийство, если это произойдет. То есть, если вы станете популярными. Не-не-не, наоборот. Потому что, если бы у нас ничего не вышло, я не хочу работать 5 дней в неделю по 9 часов. Да, я скорее застрелю себя нахуй, постоянно ловил себя на мысли, что больше не хочу заниматься этим дерьмом. Без капли преувеличения. У нас не было плана B. Либо мы добьемся чего-то, либо сдохнем. Да, либо сдохнем, и это не пустые слова. Да, я бы просто напичкал бы свою башку свинцом, если бы мы не смогли ничего достичь, понимаешь? Я не хочу каждый день на протяжении всей своей жизни делать одно и то же, ходить на работу по 8 часов, а потом просто возвращаться домой и просто... Как я уже сказал, я работал пятидневку по 9 часов, вкалывал как проклятый, и к концу рабочего дня мне хотелось только прийти домой и залипнуть в сраный телек. Рутина высасывает все твои силы до последней капли, и мне это ни хрена не нравилось. Думаю, вместе с этим ты теряешь всю свою индивидуальность, перестаешь быть собой, словно становишься зомби. В смысле, когда ты видишь парнишку в форме FedEx, ты хоть задумываешься, кто он такой? Нет, он для тебя всего лишь сраный курьер. Я до сих пор работаю 4 дня в неделю. Всю свою жизнь я работаю в ресторане, делаю там почти все. Порой он звонит мне прямо в разгар его рабочего дня и говорит, что готов записать трек. Мы собираемся у него дома и усердно работаем эти 3 дня, и неважно, снимаем мы видео, делаем дизайн для футболки или пишем трек, мы должны делать все превосходно. Как я и говорил, я был диджеем, постоянно тусовался на вечеринках, когда учился в старших классах. Чуть позже я начал серьезно заниматься диджейством, даже довелось побывать в студии. Это пустая трата времени и денег, бро. Только если ты не занимаешься чем-то еще в это время, а так работаешь 5 дней по 5 часов, а на выходных тусуешься и накидываешься в хлам. И как долго это может продолжаться? Их спросили, как вы пришли к такой эстетике в плане музыки? У вас, ребят, очень уникальное звучание, мрачное, и ваши клипы тоже пропитаны этой атмосферой.
На что они ответили? Если честно, я всегда был депрессивным, просто такой я человек. Ну, я не просыпаюсь с мыслями «Вау, настал новый день, ура». Я наоборот пытаюсь убедить себя. Не, этот чувак не сценический образ. И я читаю о том, через что мне пришлось пройти. Даже до того, как я стал рэпером, та музыка, которую я писал, была очень эмоциональной. О том дерьме, с которым я сталкивался, касается лишь меня. Вообще, Suicide Boys образовались так. До этого у нас, у каждого были свои сольные проекты. Оди записал микстейп Плута. Так вот, мы даже тогда уже были Grey Five Nights Studios. Мы выкладывали проекты все еще под двумя никами, и однажды он назвал песню Suicide. Она набрала много прослушиваний, поэтому мы назвали группу Suicide Boys. А что касается эстетической составляющей группы, Оди постоянно страдает от депрессии и прочего дерьма, а я настоящий нарк, ну ты знаешь. И моя зависимость длится долгие годы. А как он и говорил, лет 10 назад я помог ему слезть с героина. Я пробовал слезть с роксицета, оксикодина и другого дерьма. Я продержался примерно 20 дней, и однажды я толком не спал за все это время, потому что, как правило, когда ты пытаешься слезть, начинает мучить бессонница. Поэтому 20 дней я почти не смывал глаз, сходил с ума. И я прекрасно помню, как я спал, и однажды в 7 часов утра у меня проскочила мысль: да ну его нахуй, я не хочу быть трезвым, если так будет продолжаться. Я купил роксицета, и пару недель все было нормально. Так вот, мы начали заниматься музыкой, а я поступил неправильно. Начал нюхать, но самое ужасное началось, когда я начал швыряться. Иногда кололся по 5 раз в день и больше не мог заниматься музыкой. Просто превратился в овощи. Выходил из дома только для того, чтобы встретить друга у заправки и купить грамм за $200. Добирался домой и уходил в себя. И однажды он ворвался ко мне домой и сказал: «Слушай, бро, если ты не завяжешь с этим дерьмом, мы не сможем заниматься музыкой, я просто уйду, покончу с этим дерьмом». Окей, и как ты на это отреагировал? Он реально всегда был со мной и поддерживал меня. Ну смотри, я сказал ему, что никогда не буду его осуждать, никогда не буду сердиться за то, что он оступился, и я попросил, чтобы он никогда не врал мне. Некоторые скажут, какого хуя ты торчок. Я никогда так не говорил ему, я никогда не осуждал его. А я очень много врал ему. Был момент, когда он часто врал мне, и я сказал ему: послушай, если ты еще хоть раз зайдешь за эту линию и соврешь мне, я уйду из Suicide Boys и вскроюсь, покончив со всем этим навсегда. В такой ситуации очень тяжело, бро, когда у тебя зависимость. Люди постоянно говорят: просто откройся мне, от всего этого так тяжело. Он заплакал. В один момент я сорвался и сказал: да я ж твой брат, блять, я тебя всю жизнь знаю, почему ты не можешь быть со мной честным? И он заплакал, потому что я не хотел сделать ему больно, я не хотел его расстраивать. Я проходил кучу реабилитаций, кучу процедур, но чувствовал себя хорошо, стабильно, только когда сижу на препаратах типа Сабаксона, и я надеюсь, что однажды смогу полностью слезть с этих колес. И я ни в коем случае не хочу, чтобы детишки, да и вообще кто-нибудь наступил на те же грабли, что и мы. Все, о чем мы читаем, несет глубокий смысл, и это не какие-нибудь треки про то, как мы бухаем в клубах или говорим, что мы лучше всех. Бывало, мы боялись, что кто-нибудь убьет себя, наслушавшись наших песен, но все выходило наоборот. Один фанат написал, что у него умерла мама, и наш микстейп помог ему пережить это. Люди думают: черт, я не один. В рэп-музыке почти нет места эмоциям. Мы хотели это исправить, будь ты хоть сраной суперзвездой. Все равно бывает грустно, иногда злишься. Я рос в верующей семье, но когда начал слушать Choking Victim и другие панк-группы, я стал задумываться над всей этой верой. Помню, один препод в старших классах мне сказал: никогда не принимай все, что пишут, за чистую монету. Всегда читай инфу об авторе, учитывая, когда и где было написано произведение, и зачем это могли написать. Пытайся докопаться до каждой мелочи. И с того дня я начал постоянно читать у себя в комнате про теорию заговора, про манипулирование обществом, и вообще я с детства начал задумываться над подобными вещами. Поэтому моим предкам и не очень нравилось. Короче, я неверующий. В наших песнях под дьяволом мы подразумеваем организационные религии, а еще мы подразумеваем деньги. Мы не говорим об этом буквально. Мы о том, что в мире без денег не выжить, и ради них мы продали свои души, свое время и свою жизнь дьяволу. В Suicide Boys ощущается индивидуальность и независимость.
Если прослушать их альбомы, то возможно вы что-нибудь скажете про скат или стабильность, но это лишь на первый взгляд. С каждым выходящим альбомом Suicide пацаны развивались, соответствуя изначально стандартам премиальной музыки. Их музыка становилась качественнее, подача несущественно, но менялась. Они читали про то, что происходило в их жизни, абстрагируя лирические глубокие мысли, делая их применимыми в рэпе, иногда прикрываясь метафорой. Эти парни проделали длинный путь, чтобы подняться со дна, о чем они неоднократно упоминают в своих треках. Если глянуть на стату выходящих альбомов с 2014 по 2019, то можно убедиться в их работягоспособности. Начиная с 2015, каждый альбом был идеален. Все это из-за того, что Suicide Boys были пропитаны творческим запылом, который делал свою атмосферу, создаваемую текстовой подачей, перетекающей в лирику, глубокую мелодию и сэмплирование каких-то фрагментов. Аранжировка, сведение, мастеринг, 320 килобит, а то и больше. Несколько слов о каждом брате. В Аристосе ощущается мазохизм, презрение к себе, он как будто намеренно делает так, чтобы у слушателя было отвращение, жалость и гнев к нему. Одним словом, панк. А Скотт, в свою очередь, позиционирует себя как наркоман, который вобрал в себя весь пафос и брутальность афроамериканцев из гетто Нового Орлеана. You guys are from New Orleans, obviously, born and raised. Tell us something that makes it unique. Murder and AK-47s. All right. Promoting alcoholism and engaging in rampant drug use. При создании группы они дали именитое друг другу обещание. Символично к этому обещанию 2018 года, когда одному из братьев стукнуло 30 лет, вышел альбом I Want to Die in New Orleans. «Я хочу умереть в Новом Орлеане», который вывел их абсолютно на другой уровень, при этом сохранив стилистику. Альбом был не похож на остальные их работы. Я застал золотую эпоху музыки, начиная с попсы и рока, заканчивая клаудом и хаосом. Я слушал то, что крутили в чартах, то, что было популяризировано. Даже когда я был наивным фанатичным школьником, не знающим английского языка, мне их треки казались божественными. А сейчас я такого же мнения, но теперь я подхожу с холодным расчетом. Как же я познакомился с ними? В школе я был отсталым в плане всемирной сети, интернета. В какой-то из дней я сидел в проге ВК, музыка и видео. Там в рекомендациях я послушал их трек Exodus. И после я думал, чё-то как-то некрасиво, странно. Но потом все вот так завертелось и меня унесло. LTA, Антарктика, Culture K, Sunshine. Вдобавок на мое решение повлияло то, что я в тот период времени слушал бонуса, а когда послушал их треки, мне просто снесло башню. Летели дни, но однажды я в ленте ВК увидел их клип «Опана» в каком-то мемном Павлосе. В процессе просмотра я поймал себя на мысль, блин, я их знаю. После я нашел несколько таких же, как я, людей. Потом концерт в моем городе, и мой плейлист ВК уже был забит их треками. Музыкант, который пишет музыку, это тот человек, который слушал гигабайтами музло. То, на чем он вырос, становится его опорой и показывает его как нечто большее. Как говорил блогер Даниил Кей, вкус того, кто видел множество чудесностей, является лучшим. Окружение влияет на вкус, а вкус, в свою очередь, это мышца, которую можно натренировать. Ребята, которые знают техничный аспект своего ремесла идеально, но не прогрессируют. Знаете, в чем их проблема? Они мало знают о красоте. Сначала вкус, потом техничная составляющая. Именно вкус сделает из вас крутого. Надеюсь, я дал вам понять, почему мне нравится Suicide Boys. Double the cup just to cut the stress and have gas. Who the fuck left? After all this and don't regret the past. Best move along, not that long way to go. I don't know, I don't know, I don't know. Shorty, I don't mind, but you're always on my mind. Think about you all the time, think about you all the time. Where the fuck was I when this relationship died? I was probably unrealized 'cause I was
Each time you left feels like you die. Depressed and I don't wanna go in alone. Illusions keep me going, illusions keep me up. Parachute on from broken down, man. I'm from Mars, but there's nothing but